Только что сверкало рядом с радугой, представь. Что сверкало? Ну, молния рядом, только что такой раскат молнии был. Так все, уже небо светлеет. Целый день этот дождь достал. Больше мы с не пойдем. Кстати, двойная радуга, смотри. Да, опять двойная. Видел раскат? Да, вон вторая вылазит. Раскат видел только что? Видел. Классно как. Опять двойная, да? Что мне в последнее время везет на двойные радуги. Ну да. А я раз тройную видел. Еще она круглая была. Тройную? Тройную и она круглая была. То есть кольцо в небе, а не пол. А вон смотри, там уже солнышко. Вон там, за домом. Я думала, что уже сейчас заканчивается. А, смотри, все, пошла, вон. Видишь? Идет. Вторая? Нет, я имею в виду, идет такая по ну, кругом. Только что не видно было ее? Был только кусочек. Ну, красный как светится. Ага. Ну, блин, а лес какой? Блин, вообще класс. Освещает. Солнышко такое. Угу. Где мои сигареты? Не понял. Не понял. Что за херня?